Здравствуйте, друзья! Привет! Рады приветствовать вас на канале. И смеркается уже у нас в лесу. Надо готовиться к ночевке. Поэтому сейчас мы будем и покажем вам, как развести костер на ночь, который будет гореть долго и давать тепло и счастье. Да? Я сейчас займусь дровами, а Марина растопку, наверное, приготовит, да? Ну да. Для нашего костра нам понадобится 3 длинных бревна. Сейчас мы их отпилим. Тут как раз вот такая сушинка есть, хорошая. Наша пила. Я ее, кстати, подточил. И пилить ее стало значительно лучше, проще. Ну вот, мы заготовили 3 бревна, растопка готова, и теперь можно приступать к снаряжению, к изготовлению костра, вернее, правильно сказать. Надо было, конечно, всегда в лесу, когда останавливаетесь на ночевку, надо делать это заранее, а не так, как мы в темноте. Вот, заранее, если видите, что уже не успеваете дойти до какого-то определенного пункта, намеченного или не намеченного, или дошли наоборот, надо сразу заготовлять дрова, делать все, готовить для костра, а потом можно заниматься другими делами. Мы вот немножко припозднились. Итак, расчистили площадочку и приступаем к изготовлению костра. Итак, берем первое бревно и делаем с одной стороны топориком стес. Вот так вот снимаем верхний слой дерева. И здесь же делаем такие насечечки. Для чего вы, наверное, уже догадались. Здесь огонь будет заниматься, так скажем. Все. Кладем дерево на землю. Бревно. Аналогично поступаем с другим бревном. Зачем стесываем? А для того, чтобы быстрее взялось, как правило, вот это вот место, где кора, оно хуже почему-то принимает огонь, а вот ближе к сердцевине, так скажем, оно получше. Так. Кладем. Вот так и кладем их рядышком друг с другом. И последнее бревнышко у нас получилось таким коротеньким. Мы его сделаем сверху. По идее-то все бревна делаются одинаковые, но не суть важно. Сделаем на нем побольше зарубов, затесов, чтобы оно лучше взялось у нас. Но пока отложим его в сторону. Сейчас в середину мы укладываем нашу растопку из еловых веточек, из сухих еловых веточек. Сначала вот самые тоненькие берем, они лучше спички загорятся, а потом уже подложим более толстые.
Ну вот, как-то так. Растопки у нас получилось даже больше, чем надо, но лучше пускай будет больше, чем меньше. Итак, как говорил известный персонаж, вот так вот слегка покачивая рукой, как мехами, немножко можно раздувать нашу растопочку. Видите, она начинает гореть. Пока разгорается растопка, расскажу подробнее о костре. Костер это называется нодья. Есть традиционный способ его изготовления, когда делается он из 2 бревен. Мы же сделаем из 3. Почему? Сейчас расскажу и объясню. Мне больше нравится из 3 бревен делать. Вот это небольшое бревнышко, как вы уже догадались, наверное, мы кладем сверху. Вот так вот на нашу растопку. Немного его надо будет сейчас придержать, последить за ним, пока оно не ляжет в паз. И все. Практически костер готов. Ну вот у нас костер выходит на проектную мощность, так скажем. Уже видно, хоть растопка и не прогорела, но внутри угли взялись. Сейчас 3-е бревно опустится на свое место, и все. И можно спокойно часа 3 отдыхать у костра, не подкладывая дрова. Вот такой он наш костер, такая наша нодья. Располагаться можно с обоих сторон. Тепло пойдет и на эту сторону, и на эту. Вот. Когда это полено у нас прогорает, кладем сверху еще одно. И таким образом, значит, у нас костер постоянно в рабочем состоянии. Ну что? Под чаю? Можно ложиться и спать. А, чай, да. О, дым пошел. Костерок у нас еще как бы в процессе разгорания. Жару еще, конечно, такого нет. Да, сейчас сделаем чаек, побалуемся чаем, а потом можно и спать. Так вот, кстати, почему я делаю нодью вот такую из 3 бревен? Классическая нодья делается из 2, то есть одно бревно, сверху кладется другое, и они крепятся кольями по бокам и с той стороны, которые колья не дают второму верхнему бревну сваливаться в какую-либо сторону. Но жар-то от него идет также и сюда, и сюда. Все вроде как обычно, но если бревно посередине прогорает, а обычно бревно прогорает именно посередине, там самый жар, к краям оно меньше сгорает, то неудобно его, получается, эти огрызки, ну, ни туда, ни сюда, приходится выбрасывать. Ну и котелок с чаем на таком костре проблематичнее вскипятить. Надо делать на вес, а на такой нодье из 3 бревен это сделать очень просто. Берем наш котелочек, наливаем водички. Вот уже чувствуется, что костер хорошо занялся, так скажем. Уже за него можно не переживать.
И вот так вот ставим наш котелочек на огонь. Нет, будет горячее. За это вот не надо зацеплять как раз. Освобождаем немножко места, чтобы он стоял. Котелок у нас небольшой. И вот так ручка у этого котелочка, видите, да? Откидывается и не нагревается. Вот он так стоит. Жар поднимается. И наша водичка сейчас скоро вскипит. Заваривать будем нашу чагу. Кусочек у меня всегда в рюкзаке имеется. Вода, похоже, уже начинает закипать. Быстро. Ой. Закидываем нашу чагу в котелочек. Все. Скоро будем лакомиться чайком. С таким костром можно смело ночевать в тайге. Вон, Марину даже зажарила. Да, приходится отодвигаться. А если еще сверху сделать не, как сказать, не еловое бревно, а березовое. Но его, правда, надо суметь разжечь сначала. То есть надо сначала, как бы, ну, я думаю, что вывести костер на какую-то проектную мощность, чтобы он уже жар был на нем. И потом положить березовое бревно, то жару будет еще больше. Когда береза разгорится, жару получается еще больше. Вот. И она не так, как сказать, искрит. Что тоже очень важно, если ночуешь рядом с костром. Потому что попавшая искра может лишить и одежды, и спальника, и всего, и палатки. Ну, палатки здесь, конечно, в палатке спать у костра смысла нет, но одежды и спальника вы можете лишиться благодаря вот неправильному подбору леса для костра. Как-нибудь в следующих видео мы расскажем, как полностью оборудовать бивуак для зимней ночевки. Для зимней ночевки без палатки. Потому что одного костра будет недостаточно. Хотя можно, конечно, и у одного костра, но лучше немножко позаботиться о себе и более комфортно пережить ночь. Это будет как-нибудь в следующих видео, поэтому подпишитесь, конечно, подпишитесь на канал. Все, больше ничего делать не надо, колокольчик нажмите. Вот такой он, полезный костер Нодия. Хочу сказать большое спасибо своим зрителям за то, что пишите комментарии, отмечаете наши видео, ставите лайки большие-большие. Это нам очень приятно и помогает в нашем творчестве. А я думаю, что это видео было вам полезно. Мы еще посидим, костер еще будет гореть несколько часов. Делать с ним уже практически ничего не надо, только вот Марина шебуршит, искры пускает. И все. Вот такой салют. Красота. А вы можете полюбоваться с нами этим костром. Оставайтесь на канале. Не выключайте видео. Отличный, отличный костер. Марина, у тебя как впечатление? Жаркий очень.
Очень жаркий. Можно было бы и кашу сварить запросто. Кашу, конечно, можно Вода было. закипела прямо мгновенно. Красота. Это потому, что ты масла много ешь. А я масло не ем, у меня дым и не идет. Почему это? Ну, потому что кто масло ест, то всегда дым любит. Это ты выдумываешь сейчас. Вы что ли в детстве не говорили дым-дым, я масло не ем? Нет, я не помню. О, Куда фига туда дым говорили? так что если дым пойдет на вас, надо говорить дым-дым, я масло не ем. И все, сразу в другую сторону. О, тепло вообще. Прям коленки даже горят.